Я хочу выпить за всех вас, пожелать вам счастливого Рождества, Нового года. Празднуйте, и пусть любовь всегда будет в вашей семье. Я хочу пожелать вам в новом году быть добрее, немного отзывчивее. И пусть в глазах будет огонек, а год будет сладким. Все будут добры. Дорогие друзья, хотя какие друзья? Вы знаете, я считаю вас уже членами своей семьи. Мы одна большая семья. А что желают в семье на Новый год? Здоровья. Я хочу, чтобы вы были здоровы, чтобы вы могли есть то, что я вам предлагаю приготовить. Чтобы вы были счастливы. И чтобы в нашем общем доме, в нашей Украине, наконец, воцарился мир. Давайте за это поднимем наши бокалы. С Новым годом! С Новым годом вас! Желаю вам мира, добра, улыбок, любви и всего того, что вы хотите. Вот пусть, наконец-то, это сбудется. Счастье – это главная составляющая красоты. Желаю, чтобы в наступающем Новом году вы обязательно нашли свое счастье. С Новым годом! Дорогие мои, с наступающим Новым годом! Спасибо большое, что вы критиковали нас, подсказывали нам, как и что нужно делать. Все, что мы делаем, только для вас. Вы наш самый главный зритель. Я поздравляю вас с наступающим Новым годом, желаю огромного здоровья, мирного неба и самое главное, чтобы на кухне холодильник был всегда полным. С наступающим Новым годом! Уважаемые дорогие зрители, пускай новый 2016 год подарит вам массу положительных эмоций. Кроме запаха хвои, пускай в вашем доме всегда царит уют, забота. И будьте здоровы и счастливы. С наступающим Новым годом! Я хочу пожелать всем, кто еще не встретил свою любовь, пусть наконец-то это произойдет. И пусть в вашей жизни сбываются самые заветные желания. С Новым годом! Auguro a tutti un buon 2016, amore, pace e felicità. С Новым годом! Я вітаю усіх з наступаючим 2016 роком. Бажаю кожному правильних продуктів, доступних цін, щоб ми могли ці продукти купити. І щоб завжди поруч був такий чарівник, як дієтолог Світлана Фуз, яка і підкаже, і скаже, що робити, якщо ми з цими продуктами щось не так натворили. И будьте взвешены в принятии своих решений и счастливы, когда они исполняются. С Новым годом! С Новым годом! Друзья, у меня будет вам маленькая задача. В новогоднюю ночь напишите 365 маленьких приятностей для себя и для своих близких. И станьте Дедом Морозом на весь следующий год. Своими руками делайте его приятным и невероятным. С Новым годом! С Новым годом, с новым счастьем! Я так желаю вам в этом году быть счастливыми, быть здоровыми. И самое главное, начать делать то, чего вы хотите. Не ждать какого-нибудь волшебного года, исполнения желаний потом. Прямо сейчас живите и будьте здоровы!